Доброе время суток, дорогие друзья, гости канала, любители карт Ленорман. В данном видеоуроке я хочу вам показать небольшой такой расклад, но достаточно информативный. Я с ним работаю давно, он больше как-то знаком по простым игральным картам, но сегодня я покажу, как он работает на картах Ленорман. Итак, суть какая, что в принципе мы здесь увидеть можем, что сейчас происходит, что будет происходить в ближайшее время, что будет наиболее значимым для нас. Итак, давайте, чтобы я вам, как говорится, показала, как его делать. Итак, стучит. Мы с вами вытаскиваем 3 карты. Стучит. И что это такое? Это наиболее значимые события, которые сейчас вы проживаете. Они крутятся около вас, они мучают вас, они дают вам беспокойство. Это стучит. Гремит. Гремит. Что такое гремит? Это то, что набирает обороты и огромными темпами входит в вашу жизнь. Но пока вы этих ситуаций не видите. Дверь откроет. Дверь откроет. Это неожиданные какие-то знаковые ситуации. Вот какие они будут, это надо смотреть. Или они будут положительными, или они будут отрицательными. В любом случае вы с ними столкнетесь. Сердце успокоит. Сердце успокоит. Это то, чем успокоится ваша душа. Это те события, которые просто-напросто, их тоже невозможно избежать, но в любом случае ими ваше сердце успокоится. И последняя, одна карта будет у нас звучать так. Всю масть перекроет. То есть вот эта позиция у нас вот здесь выкладывается только одна карта. Итак, повторяю, значит, стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит, всю масть перекроет. То есть, еще раз напоминаю, вот первая триадка, она будет у вас именно, понимаете, все, что сейчас. А вот остальное у вас идет наиболее такие события, которые будут рассматриваться на уровне будущности. Да? Как здесь работать с этим раскладом? Прежде всего вы работаете триадами, разумеется, триадами. И здесь, конечно, все нужно трактовать методом от центральной карты. Да? Давайте я вам помогу немножечко. Вот что такое, значит, стучит. Мы с вами видим крысы в середине триады, гора и клевер. Стучит разруха в судьбу человека. Это уже практически все проходит сейчас. Огромные препятствия проходят в жизни человека. Женщина все время что-то преодолевает. Она не может это все преодолевать. Она живет в каком-то опустошении, в каком-то разрухе. Мизерные шансы в судьбе, мизерные. Она их пытается урвать, но крысы безжалостно съедают все, что только возможно. Да? Гремит. Это события, которые вот-вот скоро придут. Здесь мы можем с вами понять, что появятся новые отношения какие-то, или они будут партнерские, или они будут личного характера. Ну, конечно, если вы хотите что-то, скажем, узнать, какого характера они будут, да, то тут, конечно, можно доложить карту. Если здесь выпадет карта, которая ближе, как говорится, к личным отношениям, да, то тут можно сказать, что это будут личные отношения. Если это больше будет с ребеночком связано, потому что, как говорится, в любом случае здесь еще и ребенок лежит, возможно, здесь отношения и с ребенком, это же тоже отношения, да. А тут еще у нас карта прутов падает, да, что ссоры будут какие-то. Поэтому можно доложить. Но учитесь вообще не докладывать, учитесь понимать, что вообще вам хочет сказать триада. То есть тут надо смотреть так. То есть суть здесь нам триада говорит, обратите внимание, что-то связано, скорее всего, здесь с ребенком, потому что в любом случае ребенок, да, это что-то маленькое, это что-то новое. Скорее всего, здесь все не очень благоприятно будет с ребенком. Тут, скорее всего, конфликт какой-то будет. И поэтому надо обратить, конечно, внимание, потому что, тут, понимаете, тут надо, конечно, просто чувствовать триаду однозначно.
Вот, конечно. Так, дальше дверь откроет, да? Дверь откроет у нас. Смотрите, здесь у нас опять ряд колоний. Нужно подумать, что это за события такие будут интересные. Сердце успокоит, да? Вот опять мы смотрим на солнышко. Фон у нас тряпки идет крест, итог, письмо. Да? И всю масть перекроет. Ложится у нас лисичка. Мы берем только одну карту. И мы с вами смотрим, что у нас будет происходить в жизни. И готовиться, как говорится, к тому, что нам преподнесет судьба. С вами была Юлия.